Вас приветствует магазин «Активный отдых». Меня зовут Гавриил. Расскажу вам про ботинки фирмы Клим. Клим – очень известная, качественная, хорошая фирма, которая непосредственно очень много внимания уделяет горной экипировке. А в производстве этой экипировки большое внимание уделяется микроклимату, чтобы было в любых условиях комфортно райдеру. Но, помимо этого, они еще делают прекрасные ботинки для повседневной носки. Вот такие ботиночки из качественного материала, не продуваемые, не промокаемые, на системе BOA. То есть минус 30, я думаю, надо что-то потеплее. А если от машины до магазина дойти, прекрасный вариант. В межсезонье